В то лето, 41-й год, на землю грянул гром и объявление. Война неслось со всех сторон, и погрузился мир во тьму. Бой грянул, разразился ад, сражаться за свою страну восстал и стар, и млад. Земля горела, кровь лилась, и так хотелось жить, ценою дорогой тогда пришлось стране платить. На фронте прадед воевал, дошел он до Берлина. Как жаль, что я его не знал, он мне о многом рассказал. Поведал о победах. Он наш герой семьи, страны, вся грудь его в медалях. Ты знай, тобой гордимся мы и память сохраняем. Прабабушка моя минер и ветеран войны, о голоде и страшных днях не хочет говорить. Ее слова всегда одни, чтоб дети не было войны. Живите в мире и ладу, любви и уважения. Пусть Бог нас всех обережет от горя и смятения. Я память эту сохраню и подвиг не забуду. Во все века, на все года, горд за победу буду.